Всем привет! Новый день, новая работа. В работе Mercedes S350 есть проблема по пускному коллектору. Хозяин уже закупил впускной коллектор. Вот такой вот он на вид. Что не хватает? Не хватает двух прокладок. Две прокладки я уже заказал на правую и на левую голову. Они разные. После обеда будет. Ну и пока месть, пока месть будут ехать прокладки, мы будем делать демонтаж впускного коллектора. Что еще будем делать? Будем делать технический осмотр. Все, все потеки, все неисправности будем писать на список. Ну и хозяин хочет потихоньку исправить все косяки по машине. Да, есть косяк по АБС, есть по переднему демпферу, он уже где-то в пути. Ну, в общем, есть много-много нюансов, которых надо исправить. Все, тогда делаю демонтаж пустного коллектора. Ну и буду уже показывать по ходу по ходу как оно будет выходить выглядит оно вот так вот впускной коллектор уже на стуле лежит что остается остается топливную рампу форсунки сделать демонтаж ну и пересверлить все газовые штуцера впускной коллектор в наш новый ну и понимаю теперь суть поломки суть поломки заварено одно отверстие заварено второе я так понимаю здесь должны быть какие-то валы и управляться внутренними заслонками потом вот эти заслонки, которые крайние, они не рабочие, заклинившие. И одна, и вторая, где-то кто-то заглушил вакуум. В общем, полностью не рабочий коллектор. И распаковывали и посадили его на герметик. То есть коллектор у нас уже, как сказать, реставрировался. Дальше, дальше. Дроссельная заслонка, надо ее будет замыть, подготовить под новую прокладку. Ну, а здесь хочу показать. Вот так это все работает. Одна сторона и вторая сторона. И какие-то еще внутренние тоже заслонки. Тоже мягенько все хорошо работает. Ну и по самой машине здесь надо будет немножко поубирать, потому что, э, когда я так понимаю, что вчера топливные были засверлены, немного здесь стружки. Это все надо поубирать, попылесосить и повыдувать воздухом. И приготовить поверхность под новую прокладку новая прокладка у нас одна по эрлингу это одна сторона это у нас вторая сторона и для того чтобы перепаковать форсунки и топливную рампу у нас 6 6 колечек в общем все туда перепаковываю и покажу уже по результату так по мотору посадочные места все подмывал внутри все повыдувал здесь немножко попилисосил, потом датчик холла я смотрю что провод телепался я увязал, потому что защелка стояла, а самого хомута не было. Все поувязывал, чтобы правда не пообрывала. Дальше снял топливную рампу. Вот в вот таком вот состоянии топливные колечки форсунок. Они просто пересохшие, куча грязи, куча пыли. Потом что делаю, отмываю. Вот так это выглядит на новых колечках, новые кольца. Это все перепаковываю на рампу. Ну а потом уже буду вставлять в сам впускной коллектор. Все, форсунки полностью все перепаковал, перемыл, перечистил. Есть только момент. Момент в том, что здесь должны стоять собачки. Как вы видите, их уже давно просто здесь нет. Вот такая собачка должна стоять. Вот здесь аналогично. Потом с другой стороны, с другой стороны, вот здесь должна стоять, вот здесь должна стоять. И вот здесь она есть. В общем, ну, на суть работы она не влияет, но она влияет, сейчас я покажу на что, она влияет на то, что форсунка может просто крутиться вправо-влево. Ну, я думаю, все будет окей, так она работала, и думаю, дальше будет работать. В общем, в этом проблемы особо я не вижу. Все, тогда устанавливаю, сейчас мажу резинки вазелином, устанавливаю на впускной коллектор, и потом уже будем засверливать э, наши газовые каналы топливную рампу уже прикрутил форсунки на своем месте дальше пострелил дырки вкрутил штуцера под газовые форсунки потом что делаю наношу наношу фиксатор резьбы и вкручиваю аккуратно последний штуцер резьба нарезана сверлом на 5 сверлю и нарезаю на 8 вот так вот. Все, готово. Можно теперь устанавливать прокладки новые на правую, на левую голову. Но сначала надо все повыдувать от стружки, которую я сверлил. Устанавливаем прокладки. Сзади уже установил на дроссель. И можно уже заводить это все на свое место. Все, пускной коллектор полностью готовый. Вот такая вот красота прокладки уже зафиксировал. Сейчас покажу. Попытаюсь, по крайней мере, показать. Вот так это выглядит. Со второй стороны вот так это выглядит. Внутри все ок. В общем, все полностью готово. Здесь тоже все вычищено, убрано. Можно теперь устанавливать. Все по мотору практически все собрано. Вот так теперь это выглядит. Дальше. Хозяину на заметку. Патрубок, который идет с картерных газов на ДМРВ и на дроссельную заслонку, надо купить и заменить, потому что он треснувший. Дальше. Здесь потеки масла, я так понимаю, это с заливной крышки было. Или кто-то не закрутил, или надо поменять резинку. Потом есть проблема по переднему шкиву расслоения. И желательно сразу заменить передний сальник коленвала. Дальше по маслостакану и теплообменнику есть на резинках потекание. То есть надо взять комплект на теплообменник резиночек и на маслостакан. Снять маслостакан это все перепаковать. Потому что там вот такие сейчас покажу. Вот так это все залито маслом. масло с теплообменника течет. Ну, в, общем, в общем есть по нему проблема. Все. Дальше одеваю, а, закручиваю, закручиваю сюда два болта, потому что не закрутил, одеваю воздушный фильтр, одеваю на КБ, на одну и на вторую клеммы и пробую запускать. Все, мотор уже запустил, посмотрел, да, заслонки работают, сначала закрылись вот эти боковые, которые на один и на второй цилиндр, потом машина немножко поработала, они открылись, потом какая-то заслонка еще Начало двигаться. Ну, в общем, механизм заслонок работает. Работает. Все подключил Значит, правильно. Машина работает вообще замечательно. Ровно. Ну и хочу посмотреть на наличие ошибок. На наличие ошибок у нас есть по ручнику, по АБС. По АБС хозяин говорил, что у меня у датчик. Но надо смотреть дальше, разбираться. Ну, это чуть-чуть позже. Все сейчас немного прогревается сделаю пару перегазовочек. Если все ок, то уже одеваю воздушный фильтр. Все, машина прогрелась и переключилась на газ. Мотор вообще ровненько, ровненько, без всяких болтаний. То есть все, значит, хорошо. Все, тогда уже 100% одеваю воздушный фильтр. Ну, и перед тем, как одеть, все пересмотрел на наличие течи форсунок. С одной стороны по трем форсункам все ок. И со второй стороны по трем форсункам все ок. Всем привет, новый день. По вчерашнему дню закончила я работу по машине. Да, потрепала она, если честно, нервы нормально. Я вам сейчас расскажу, в чем была проблема. В общем, по машине вот такой сейчас результат. Все защиты, все фильтра. Да, есть по левой стороне надо будет найти или кожух. Не знаю, почему не хватает. Наверное, так понимаю, посаталась. И уже длины самой гофры не хватает. Машина сейчас холодная полностью. Хочу сделать первый пуск. Ну, в общем, по вчерашнему дню. Машина работает. Все хорошо. Как вы видели на видео, все мягенько. Все классно. Переключилась на газ. Ну, просто шикарно. Просто взяла и заглохла. Я заводить, она не заводится. Я заводить, она не заводится. Подключаю диагностику. Ну, там просто ошибок вот так, вот так, вот так засыпано. Ну, понятно, что блоки позапоминали. Там человек, может, снимал то, то, то. В общем, все в ошибках. Снимаю все ошибки. Все по мотору. Все зелененькое. Все красиво. В блоке самого мотора ну, просто все четко. Завожу, она не заводится. Дальше, что делаю? Принудительно зажимаю кнопку газа. Завожу, она завелась. Ну, то есть, оказывается, что топливо не поступала, я так понимаю, в топливную рампу. блин, ну может что-то я наделал неправильно. Откручиваю трубку топливную, да, там небольшое давление. Думаю, ну есть давление, одеваю туда. Просто шланг, не ни манометра, ничего, просто шланг одеваю, кидаю в бутылку, начинаю заводить, оттуда не идет бензин. Да, е-мое. В общем, начинаю шевелить схему смотрю, что по, ним, по этим машинам есть проблема от блока ЭБУ до, например, насоса, там что-то отваливается от старости, то есть там ножки отваливаются, Такое, такая проблема есть на Opel Vectra, вроде бы да, на 1.6 бензине, потому что мозги Находится на моторе, там на коллекторе сзади находится. И от того, что от перепада температуры, просто мозги слетают. Ну, люди сразу, которые знают, они просто переносят с мотора на, на ланжероны или там, на пыльник. Куда-то, в общем, убирают мозги с теплого. Думаю, ну ладно. Беру контрольку, начинаю пробивать. Вроде бы нет. Ну, то есть питание. Начиная на замок, оно появляется. То есть, когда мы крутим на ключ, и питание появляется. Дохожу я вот этому... Порылся, пересмотрел все ок, думаю, может, газовые мозги. Нет, как газовые мозги у нас постоянно насос работает. То есть у нас газовые мозги отключают просто форсунки. Они не дают работать форсункам топливным, их блокируют и все. А топливо у нас всегда циркулирует по кругу. В общем, добрался я. Сейчас я вам покажу, добрался я. сначала правое сиденье, правое сиденье открываю, там стоит насос, проверяю питание, не идет, вот здесь подлокотник мы открываем, там я нашел, как сказать, сейчас вот так открываем, раз, тут еще бардачок внутри, ну то есть и там у нас стоит блок, блок предохранителей, который отвечает за насос, отвечает за ну, то есть, заполнить функционал э, топливной системы. В общем, с правой стороны все ок. Э, снимаю, ставлю туда контрольку, снимаю эту сторону и смотрю, что там погоревшие провода. Снимаю колбу, смотрю, там тоже все выгорело. Ну, хочешь уже лучше. То есть, думаю, ладно, сейчас разберусь с колбой. Э, с колбой разберусь и потом уже, в общем, э, почистил контакты. Выгоревший пластик тоже повычищал, все повычищал. контакты подогнул, все, защелкнул, сбиваю диагностику, на ключ, релюшка срабатывает, все работает. Вот такая. На это все про все. У меня ушло в, в ровно 5 часов. Это так я просто... Чтобы просто машина завелась и работала. Ну, представьте, ви пригоняете машину клієнту, ви делаете работу по мотору, мотор заводится, все работает, и машина глохнет. И что вы будете говорить клиенту? Я взял машину. Ну, в общем, вы поняли мою ситуацию. Такая ситуация. Вроде бы занимался мотором, а тут выскочила ошибка по электрике. В общем, что хочу сделать? Хочу сделать первый пуск, посмотреть на работу мотора, как все работает полностью. Как я говорил, машина холодная. Дотяжечки. Так, по температуре. Ключик. Топливо показывает. Температура 0. Заводим. Все работает красиво, все хорошо. Остается по машине сейчас залезть, пересмотреть ходовую, сделать какой-то список для того, чтобы продолжать работу по машине. В принципе, все. Все, на этом буду завершать. Всем спасибо за просмотр, за лайки, за комментарии, за подписки. Всем пока, до скорого.